Дорогие коллеги, примите искреннее поздравление с праздником Днем местного самоуправления. Действительно, вы депутаты районного совета, сельских, поселковых делайте все необходимое на своих территориях для защиты своих избирателей, для решения социальных конкретных дел. Сегодня особые слова благодарности председателям сельских советов, их секретарям, работникам аппарата, которые своим трудом, каждодневным, несмотря на безденежье, стараются выполнить, кажется, невыполнимое. Сегодня в зале я вижу здесь ветеранов местного самоуправления, Пилипенко Ивана Васильевича, Цветника Бориса Алексеевича, Хамичева Виктора Степановича других. и других. Мои тоже искренние слова благодарности вам, ветеранам, которые являются э, зерцом своего дела. Большое спасибо вам. Сегодня много говорят о децентрализации власти. И действительно, в проекте бюджета нового СОЗОВа она уже заложена. Одно хотелось бы пожелать, и здесь уже Владимир Григорьевич говорил, чтобы оно было подкреплено финансово. Тогда, думаю, и развитие территории, и развитие всех, как говорится, дел, они будут сопутствовать тому направлению, чему должно отвечать местное самоуправление. Я сегодня хочу пожелать вам всем мира, добра, и надеюсь, что этот мир будет на Украине, и Украина действительно будет единым процветающим государством. С праздником вас всех! Я хочу выполнить ряд поручений, которые остались, как говорится, долг за мной, как депутата. Ко мне обращалось руководство Райгус администрации районного совета, трудовой коллектив водоканала, которые просили оказать помощь в это трудное время приобретение насоса. Да, он стоит более 5 тысяч. Веселовский в зале, если вы в зале, подойдите. Мы решили эту проблему. Я скажу здесь, что позавчера министром ЖКХ назначен мой хороший товарищ, поэтому дела по жилищно-коммунальному хозяйству будут продолжаться. А помощник будет утвержден председателем инвестиционных проектов. Он уже вел переговоры с Сергеем Андреевичем, Это по ремонту дорог, я думаю, дела будут идти. А сейчас я поздравляю. Было обращение от отдела культуры, сейчас идет конкурс, голос был аккуратен. Это действительно нормально. Я прошу, Владимир Владимирович, тоже примет, принять денежные средства для проведения конкурса.